Опа, наша тачка. Пристегнитесь, ребят. Вы не против стрима? Не, конечно. Добро пожаловать, подростки 15 лет. Уже сегодня виделись? Наберитесь терпения. Они обязательно что-нибудь отмочат. Прикинь, у Клеща, короче, городской номер есть. Я его номер нарыл. Это как это городской? Ну, Чё ну вообще? это... В городском телефоне используются провода. Вот, собственно. Какая-то мега древняя фигня. Короче, давай позвоним и попросим того, кто подойдет, чтобы Клеща позвали. Вот он удивится. Алло, я вас слушаю. Здравствуйте. Позовите, пожалуйста, к телефону. Кого позвали? Клеща. Хулиганы. Ты чё? Это ты чё? Клеща серьезно? А чё? Чё? Как Клеща зовут? Не знаю. Ну ты вообще! А тебя как зовут? Ну ты вообще, конечно. Ребят, ну это однозначно лайк.